Здравствуйте, дорогие друзья и товарищи. Вот она, вот эта газовая подстанция в поселке Ленсоветовский, которая беспокоит жителей близлежащих домов. И я даже боюсь находиться здесь сейчас. Да. Я вообще боюсь приезжать в Ленсоветовский, откровенно вам скажу. Да. У меня все падает внутри, вот, все в душе переворачивается, когда я вижу поселок Ленсоветовский. Но вот это, конечно, особенная проблема. Потому что, мало того, видите, написано газ огнеопасно. Но помимо всего прочего, если сейчас развернуться, да, мы увидим площадку детского сада. Видите, да? Чего боятся жители? Что если вот это все рванет, то все это полетит вот именно на площадку. Не приведи судьба. И чего-то как тут мы пришли, и никакие работы не ведутся. Никакие работы не ведутся абсолютно. Люди боятся. И сейчас придут местные жители, чтобы рассказать о своих страхах. Лариса Николаевна, я Дмитрий, уже знаете, наверное. Хочу услышать от вас вот про эту колонку. Вашу версию, если можно. Вы знаете, эта колонка очень тревожит меня давным-давно, когда еще она только появилась, потому что ее поставили просто в воду. Просто в канаве, стояла на каких-то железных там сваях, было огорожено заборчиком и было непонятно. Но если подсмотреть, что мы делали, там она просто стояла в воде. Очень это тревожило, но в принципе, кроме того, что периодически пахло газом, мы больше ничего и не слышали. И как будто бы привыкли, как человек и привыкает ко всему плохому. Но тут у нас началась такая ситуация, что у нас появился гул, свист. Мы сначала не поняли, что происходит. Думали, может быть, на строительство, вот у нас стройка идет всюду, может быть, это дома строят, может быть, какая-то техника работает. Но это все не убиралось, не прекращалось. Этот шум и звон с усилением начал просто беспокоить очень сильно. Мы заволновались очень. И, конечно, сейчас мы просто огорчены. Нам страшно. Во-первых, дом совершенно рядом, дети тут гуляют. Мы как-то вечером проходили с внуком. Фу, пахнет газом, сказал ребенок. Причем вот я не заметила этого. А ребенок, проходя, сказал такую фразу. И, конечно, это страшно. Я так поняла, что этот звук прекратить невозможно. И что мы будем делать, я вот вообще не знаю. Вот просто огромная просьба нам как-то в этом вопросе помочь. А вот вопрос такой, вам пытались, если, допустим, вдруг она исправна, просто шумит, потому что такая настройка у нее, и она должна шуметь, вот они еще загородят. Вам кто-нибудь пытался что-нибудь разъяснить, рассказать по поводу этой колонки? Вы же столько обращений, насколько я знаю, сделали, Нет, что... конечно. Дело в том, что у нас получается так, начинаешь спрашивать, это не к нам вопрос, это вопрос вот к тому, а к кому вопрос, непонятно. Мы не можем даже найти, кому мы можем серьезные вопросы вот эти вот задать, чтобы услышать ответ. Нет, никто. Те работники, которые здесь были, мы же к ним подходили, стали выяснять, они говорят, что вы, мы ни при чем. Мы делаем свою работу, а что тут происходит, мы не в курсе. Поэтому вот такая ситуация, очень сложная. Ясно. Спасибо вам большое. Ну и даль Питерстрою и Петербург газу вопрос. Почему вы не можете людям разъяснить ситуацию эту? То, что вы не хотите что-то делать здесь, это один вопрос. Почему вы хотя бы не можете ничего разъяснить людям? Люди боятся. Люди живут здесь, как на пороховой бочке. Вы чего ждете, друзья? Вы ждете, когда жахнет? Или когда терпение людей жахнет? Вы этого добиваетесь? Вы провокаторы? Две компании. Здравствуйте, меня Дмитрий зовут. А вас как, извините? Татьяна. Вас Татьяна зовут. Да, я подходила 11-го во вторник сюда вечером, когда приходила аварийка. Спрашивала, почему такой шум. Свист, шум. Они сказали, аварийщик, не знаю кто, он сказал, что это от того, что подняли вот эту колонку, и от того, что стало больше потребления, подключили котельную. И с этим ничего поделать нельзя, они будут сообщать начальству. Все.
Это все, что они могли сказать. Да, это все, что они могли сказать. То есть опять начальство, а начальство какая реакция вообще там? Я пока? не знаю, он стал звонить и отошел. Я пошла, у меня бабушка. Понятно. Ясно. То есть опять людей не информируют, опять никому ничто не говорят, опять люди в неведении и в страхе, получается, да? Да. Ну что, будем бороться с этим. Да, потому Спасибо что вам. уже было же в июле, поэтому все. Спасибо вам большое. Вам спасибо. Ольга, здравствуйте. Здравствуйте, Дмитрий. Много общались с вами по телефону. Много уже наслышал про эту колонку. И самое, что меня больше всего заинтересовало, как ни странно, про детскую площадку, которая за этой колонкой. То, что эта колонка, уже понятно. Вроде бы ее пытаются обнести звукоизоляцией, вроде бы пытаются сделать так, чтобы шума стало поменьше хотя бы. Хотя опять неизвестно, почему это неисправность. Ну, может, я от вас это тоже услышу. Вот. Но насколько я знаю, что возможно, что под детские площадки и под ними находятся газовые трубы. Что, по-моему, я не мастер, я не знаток этого дела, но это не должно быть. Что газовые трубы должны проходить под детской площадкой. Я с вами полностью согласна. Ключевое слово здесь, скорее всего, возможно. В силу того, что при строительстве детской площадки, при строительстве этого детского сада строительной техникой дважды была повреждена непосредственно газовая труба, причем среднего давления. Да, я не газовый инженер и не могу говорить какие-то такие фразы, которые говорят за непосредственно знание всего этого момента, но в силу моей расположения квартиры, мне очень хорошо и обзорно все было видно. Первое повреждение было, когда только заливали плиту. После этого, конечно же, оно было отремонтировано и сверху залито бетоном. Долгое время простояло там, залитое водой. Следующее, когда Дальпетерстрой приступил строить этот садик, они повредили второй раз в другом месте. Да, они тоже сделали, но расположение трубы как раз-таки идет от направления от 25-х домов вот к этой газовой станции. Идет он по диагонали. И переноса трубы я не видела. Не видела не потому, что я не могу там постоянно стоять, допустим, или наблюдать. Но не нужно быть даже здесь очень сведущим человеком в этом вопросе, чтобы видеть, когда ее там привозят, как ее монтируют, как ее там перекладывают. Но даже если ее и сдвинули, как говорят вот эти документы, которые я писала и в Роспотребнадзор, и в прокуратуру, они сказали, что все соответствует нормам и нахождение этой газовой станции рядом с детским садом, и то, что тут имеются постоянные пассивные выбросы этого газа, что запах очень устойчивый, который сейчас усилился многократно, в сотни раз. Вот. Они сказали, что она перенесена, и все соответствует СНИПам, нормам, и мы не должны по этому поводу беспокоиться. Но беспокойство в том, что газовую станцию перенесли относительно не очень далеко. Метров на 5, ранее она была чуть ближе к дому, но и так не шумела. Но даже если ее перенесли, все равно труба, она проходит, получается, под детским садиком. Под детским садиком. Конечно же, можно сказать, что это мое предположение, но пусть нам докажут обратное. Пусть нам покажут, пусть нам предъявят. А главное, приедут сюда все и постоят, понюхают. Особенно ночью. Предлагаю здесь всем разбить палатки и переночевать. Я посмотрю, как они себя будут чувствовать, как им будет комфортно здесь жить, засыпать в этих квартирах и, в принципе, существовать с этим запахом. То есть, опять же, возвращаемся к тому, хотя бы приехать и разъяснить, чтобы приехал нормальный представитель, чтобы собрал людей из домов, жителей домов, да, и объяснил им, что здесь происходит. Пусть они исследуют это оборудование. Почему у них происходят такие пассивные выбросы и в таком количестве? Почему она вообще здесь стоит? Неужели это невозможно унести дальше? У нас переносится все, у нас строятся такие мосты, у нас такие сейчас возможности. Почему это газовое оборудование стоит сразу же за домом, рядом с детским учреждением? Неужели у нас еще есть место? Посмотрите, вот если навести камеру, вот поля, почему бы туда немножко это все не увезти? Почему это должно стоять здесь? И как сказали нам из вот того ролика, который я вам, не ролика, а аудио разговора, терпите, вам придется это терпеть. Можно будет, да? Диспетчер сказала, что вам придется с этим только мириться и терпеть, и нюхать этот запах, и вдыхать его. По-другому не будет. Так работает эта станция, так она устроена. Но раньше-то она так не работала. Давайте разбираться, почему раньше было по-другому, сейчас стало так, значит, есть либо износ какой-то, либо какое-то техническое повреждение. Пусть ищут, это их работа, каждый должен заниматься своим делом. Просто проблема в том, что каждый не хочет заниматься своим делом.
это другой вопрос уже. Но опять же, да, хотелось бы обратиться к Петербурггазу и к Дальпетерстрою. Особенно к Дальпетерстрою. Если это ваше ведомство, если это ваша частная собственность, вы следите за своим унитазом, вы следите за своей постелью, следите тогда и здесь. Приходите, не надо нам строить и сваливать отсюда. Приходите и делайте, после себя говно оставлять не надо. Нам здесь жить. Вы живете в другом месте и спите, наверное, спокойно. Но я вам от всей души желаю ровно того же, что сейчас имеем мы, и ровно в этой же степени. Все, спасибо вам большое. Вам большое спасибо. Ну, я очень рассчитываю на то, что у нас получится. Будем бороться, я думаю, мы все-таки победим. Да, вместе мы сила. Мы все очень любим наш район и, конечно же, подписаны на группу, официальную группу «Пушкинский район, Санкт-Петербург», где видим, насколько все благостно в нашем районе. Проходят инспекции под очень красивую музыку. Андрей Владимирович Чепуров там открывает школы, инспектирует школы, поликлиники. Все очень здорово, казалось бы, да, вот так посмотришь и кажется, что все очень хорошо, но Ленсоветовский. Не приведи судьба, газ рванет на газовой подстанции, и что дальше? Такая же будет благостная музычка. Я бы не хотел, я очень хочу, во-первых, чтобы причастные лица, чиновники, Дальпетерстрой, Петербурггаз обратили на это внимание, на то, что сейчас мы с вами видели. И, конечно же, пошли массовые обращения в прокуратуру. А как вы хотели, когда жители-то не слышат? А иначе никак, правда, тяжело добиться. До вас тяжело достучаться. Вроде что-то приезжаете, чего-то пытаетесь там вникнуть в ситуацию, и на этом все. Зато вот такие ролики с красивой музыкой на официальной группе ВКонтакте Пушкинской администрации мы с удовольствием смотрим. Но есть ряд, большинство, наверное, людей, которые понимают, что им приходится что-то делать по плану, а вот вне плана помогать жителям, что-то я не вижу никакого рвения к этому. Ну да ладно, надеюсь, мы достучимся до причастных лиц. Я очень на это надеюсь. А мы, жители Ленсоветовского, давайте не будем сдаваться и объединяться вокруг проблем, чтобы достучаться до причастных лиц. В следующий раз мы приедем зимой. Зима близко. Зима будет суровой, как обычно. Боюсь, что это так.